여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 우리 지난번에 이어서 오늘도 가룟 유다에 대한 이야기를 하겠습니다. Мы продолжаем говорить через Евангелие Матфея о Юде Искариоте. 마태복음 26장 47절에 말씀하실 때 12 중에 하나니까 유다가 왔는데 대제사장과 백성들 장로들에게 파송된 큰 무리가 금과 몽치를 가지고 그와 함께 하였더라. 26 глава, 47 стих. «И когда еще говорил он, вот Иуда, один из 12, пришел, и с ними множество народа с мечами и копьями от первосвященников и старейшин народов». 여러분 시편에 보면은 다윗의 시에 이런 이야기가 있습니다. Если мы посмотрим псалом Давида, то есть такой 나와 함께 псалом. 떡을 먹는 자가 발꿈치를 돌렸다고 하는 이야기가 있습니다. Тот, который ел со мной вместе хлеб, повернул свои... 사단 우리가 복음이라 하는데 상당히 많은 방해를 하지만 그 중에 하나가 뭐냐면 우리를 실망시키기에 합당한 일들을 만드는 겁니다. Когда мы занимаемся делами Евангелия, одно дело, что мы разочаровались, и одно из них, это чтобы мы пали духом. 그 중에 하나가 뭐냐면 우리가 서로 믿고 신뢰했던 형제나 자매들이 발꿈치를 돌려가지고 대적하고 핍박하고 그렇게 모함하는 그런 일들이라고 말할 수 있습니다. И одно из таких дел можно назвать то, что те братья, с которыми мы доверяли друг другу, повернули свои ноги и идут против нас. 저는 처음에 구원을 받고 이 복음만 전하면 되는 줄 알고 복음 전하면 너무 기뻐했습니다. Знаете, когда я получил спасение, я думал, что достаточно передавать только Евангелие, поэтому я был очень рад и счастлив. 복음을 전하다 보니까 구원받는 형제들이 나고 믿음 안에 서는 형제 자매들이 일어나기 시작했습니다. И когда я начал передавать Евангелие, появились братья и сестры, которые стали в вере и поверили в 그들 Евангелие. 이렇게 같이 말씀을 나누고 그들이 구원받고 변하는 게 너무너무 행복하고 즐거웠습니다. И я был очень счастлив, и мне было радостно, что они получили спасение и находятся вместе со мной. 이런 비유를 하면 될는지 몰라도 엄마가 아기를 위해서 희생하는 정말 행복한 것처럼 저도 저를 통해 복음을 듣고 변화된 젊은이들이 달라지는 건 너무너무 행복하고 즐거웠습니다. Знаете, я не знаю, могу ли я проводить такую параллель, но это была такая радость, как мама воспитывает и отдает все себя для ребенка, также я отдавал все для молодых людей. 정말 그들과 같이 이야기를 나누고 또 서로 마음이 교류하고 했을 때 너무 행복했고 세상 뭘 주고도 받고 싶은 귀한 행복 속에 접근했었습니다. Знаете, когда я общался с ними, когда я делился с ними душой, я был счастлив, такое счастье, которое невозможно описать словами. 그래서 우리가 이제 계속 복음을 전하 구원받는 형제 자매들이 늘어나게 되고 И когда мы передавали Евангелие, братьев и сестер становилось все больше и больше. 형제 자매도 뭐 별별 형제 다 모이기 시작했습니다. Да, и начали разные люди собираться вокруг 그게 меня. 너무너무 행복했습니다. И я был очень счастлив, наблюдая за этим. 죄 속에 빠진 사람들, Те люди, которые находились во грехе, 마약에 빠진 사람들, люди, которые находились в наркотиках, 술에 빠지거나 도박에 빠진 사람들, которые были зависимы от алкоголя или азартным играм. 이런저런 문제된 사람들 하나하나 변하고 돌아왔을 때 정말 너무 뜨겁고 감격스럽고 기뻤습니다. Когда я видел, как они один за другим меняются, я был очень сильно впечатлен Господом Богом 우리는 и благодарен. 함께 복음을 위해서 굶기도 하고 함께 고생도 하고 잠을 못 자기도 그러면서 기쁘게 복음 일을 해왔었습니다. Да, порой ради Евангелия мы часто голодали, не спали ночами и молились и занимались делами Бога. 이제 세월이 지나 형제자매 좀 많아지기 시작했고 Потом прошло время, и братьев и сестер стало 그 много. 형제자매 사이에 다른 의견을 가진 사람들도 일어나기 시작했습니다. И среди братьев и сестер появились люди, которые имели другое мнение. 사탄이 그런 사람을 강하게 몰아가서 그런 어느 날 대적이 되고 나를 향해서 대적하고 나오는 그런 일을 볼 때 제가 어떻게 그걸 해석해야 할지 잘 몰라서 고통스러울 때가 참 많았습니다. Да, и сатана использовал таких людей, которые потом со своим мнением они стали противиться мне, и я был растерян, даже не знал, как мне надо поступать в такой 야, ситуации. 어떻게 형제가 그럴 수가 있어? Я думал, как брат может поступать так со 우리가 서로 мной? 얼마나 사랑했는데 Мы ведь так любили друг друга. 내가 내 생명처럼 사랑하는 형제 어떻게 나를 향하여 발꿈치를 돌릴 수가 있어? Я ведь любил этого брата как самого себя, но как он может так со мной поступить? 정말 믿어지지가 않았습니다. Знаете, мне трудно было в это поверить. 근데 이제 이런 일을 겪을 때가 한 번씩 일어납니다. Но раз за разом я начал встречаться с такой проблемой. 여러분 제가 생각하기로 처음에 우리 복음을 전하면서 굉장히 가난하고 어렵고 배고플 때가 있었습니다. Знаете, когда мы начинали передавать Евангелие, было время, когда нам было тяжело и мы были бедными. 그때 이제 문제는 배가 고픈 게 문제고 버스비가 없는 게 문제고 방이 추운 게 문제, 다른 문제 되는 건 없었습니다. В то время для нас были проблемы то, что мы голодаем, то, что у нас холодно и то, что нам не на чем ездить. 근데 세월이 흘러가면서 형제들이 많아지면 저희 삶도 많이 좋아지게 됐고 Но когда время шло, братьев и сестер стало много, и жизнь наша стала намного лучше. 밥을 굶거나 시장하거나 뭐 여비가 없어서 그런 어려움을 겪지 않게 됐습니다.
И я перестал встречать такие проблемы из-за того, что я голодаю или у меня не на чем проехать. 그러면서 하나님은 저에게 다른 면으로 어려움을 주실 때가 참 많았습니다. Тогда Господь Бог другим способом начал мне давать трудности. 그런 어떤 결정적인 일이 있을 때 우리 교회를 대적하는 사람들이 다른 사람이 아니라 교회 안에 있는 형제 자매들 가운데서 몇몇 사람들 교회를 대적하고 일어나는데 그때는 정말 고통스러웠습니다. Знаете, когда нам надо было принимать какое-то решение, противники были не которые вне, а которые внутри нас. И нам было 그래서 제가 очень 이제 тяжело. 그런 형제들을 하나하나 분석해 보면은 Знаете, каждого брата, когда я рассматриваю, 그런 형제 대부분 어떤 형제들이었느냐 하면은 большинство, какие это были братья? 자기를 믿는 마음을 가진 사람들이었습니다. Те, которые имели душу, которые верят в себя. 그래서 여러분 우리는 성경이 말하기를 우리 속에 선한 것이 없다고 성경은 얘기합니다. Поэтому Библия нам говорит, что у нас нет добра. 우리는 어느 누구도 거룩한 것이 없고 정말 악뿐이고 더러운 것뿐이란 걸 알았습니다. Мы точно поняли, что ни один из нас не чист, у нас есть только зло и грех. 가인이 하나님 앞에 제사를 드릴 때 굉장히 거룩해 보였지만은 Когда Каин приносил жертву перед Богом, казалось, что он очень такой 그 святой. 가인의 마음 안에는 아벨을 죽일 수 있는 그런 악한 마음이 있었습니다. Но в душе Каина была злая душа, которая может убить Авеля. 가인은 그런 마음을 용납한 채 하나님께 제사를 드리려고 했습니다. И Каин, просто имея такую душу, хотел принести жертву перед Богом. 오늘날 참 많은 사람들이 하나님을 숨긴다고 하면서도 На сегодняшний день многие люди говорят, что они служат Богу, 자기의 악한 것이나 자기의 추한 걸 용납하면서 하나님 말씀을 믿고 따른다고 생각하는 사람이 너무 많습니다. они просто смиряются со своими слабостями и со своими желаниями и говорят, что они служат Богу. 그날 자기 속에 선하다고 믿고 자기를 믿는 그 마음 속에다가 옳다는 생각 하나를 넣으면 그걸 따라가다 보면 결국 사탄의 종이 되는 경우가 너무너무 많습니다. Да, душе, которая думает, что она добрая и чистая, если поверить, добавить мысль, что он верит в себя, тогда он в конце концов будет следовать за сатаной. 여러분 가룟 유다 마음에 예수를 팔고 싶은 마음이 일어났습니다. Смотрите, у Юды Искариота появилась мысль продать Иисуса. 그 마음은 가룟 유다 자신의 마음이 아니었습니다. Это была не душа Юда Искариота. 사탄이 넣어준 마음이었습니다. Это была душа, которую сатана вложил в 유다는 него. 그러한 사실을 자세히 잘 몰랐기 때문에 Но поскольку он точно этого не знал, 자기 속에 일어난 마음이기 때문에 그게 자기 생각인 줄 유다는 알았습니다. Юда думал, что это его мысли, потому что это у него появилось. 그런데 나중에 알면 그 마귀가 그런 생각을 넣었다는 거죠. Но потом мы можем увидеть, что это сатана вложил в него 그래서 이제 такую 지금 мысль. 마귀에게 유다는 쏟고 있는 겁니다. То есть сейчас Юда обманывается дьяволом. 예수님을 팔면 30을 받을 수 있어. Продав Иисуса, я получу 30 좀 серебряников. 미안하긴 하지만 Конечно, я чувствую вину 그럼 내가 좀 немного. 돈도 쓸 수 있을 것 같고 Но я смогу и пользоваться 이렇게 살 деньгами. 수 있을 거야. Я смогу вот так хорошо жить. 유다 마음속에 그런 마음을 가지고 있었습니다. Юда в душе имел такую душу. 그래서 예수님을 팔기로 마음을 먹고 빠르게 그쪽으로 달려가고 있었습니다. И он решил продать Иисуса, и в эту сторону начал быстро идти. 유다는 그 결과를 전혀 모르고 있는 거죠. Но Юда совсем не знал, какой результат ждет 정말 его. 여러분 아는 대로 유다가 예수님 팔아 그 돈을 즐겁고 행복하게 돈을 쓰고 기뻐하고 즐거워해서 아닙니다. Скажите, разве когда Юда получил эти серебряники, он смог жить счастливо и тратить их? Нет. 유다는 절대 그렇지 못했습니다. Юда ни в коем случае не мог бы так остаться. 고통해야 했고 Он страдал, 괴로워해야 했고 он мучился, 슬퍼해야겠고 он печалился. 그런 마지막 자살할 정도로 고통스러워해야 했습니다. Он настолько страдал, что в конце концов покончил жизнь 그런데 самоубийством. 그 전까지 사탄은 유다에게 자기가 예수를 팔고 일어난 그 비참한 사실들을 보여주진 않았습니다. Но до того момента он не показывал эти странные вещи перед Иисусом. 사탄은 유다에게 그 양이 돈을 많이 벌면 행복할 거야, 즐거울 거야 그런 마음을 넣었다는 것이죠. Сатана просто показал ему о том, что если ты продашь, будет хорошо и 그래서 여러분 радостно. 우리가 구약 성경에 보면 무슨 말씀이냐면 В Ветхом Завете есть какое слово? 소가 받는 버릇이 있는 소는 잘 단속해야 한다고. Да, если корова имеет привычку бодать, тогда надо хорошо контролировать. 소가 받는 버릇이는 단속하지 않아 소가 그 경고를 받았는데 단속하지 아니하고 두면은 Если бык имеет привычку бодать, и если предупредили, но если не смотреть внимательно, 소가 사람을 받았을 때 то когда корова бодает человека, 그 사람도 소의 주인도 죽임을 당한다고 성경에 기록되어 있습니다. тогда будет убить не только корова, но и хозяин также 소가 вместе. 받는 버릇이 있으면 미리 소를 단속해야 한다는 거죠. Если у быка есть привычка бодать, значит надо контролировать за этим. 소를 묶을 때도 꽃비를 짧게 주고
Когда, например, привязываешь, надо поменьше веревку 길을 делать. 걸어가도 꽃비를 딱 잡고 Или когда идешь по дороге, надо хорошо держать. 소가 받고 싶은 데에서 받지 못하도록 그렇게 미리 단속을 했어야 И 했다는. если бы их имеет привычку бодать, надо было контролировать, что он не бодал. 근데 여러분 우리는 대부분 우리 자신을 믿고 있지 않습니까? Но разве мы не верим в себя? 그래서 여러분 다른 걸 단속하면 잘하지만 우리 자신의 마음을 단속하지를 잘 못하고 있다는 겁니다. Поэтому другие вещи мы хорошо контролируем, но свою душу нет. 가룟 유다가 그랬습니다. То же самое было с Иудой 자기 Искариотом. 마음을 믿는 강한 마음이 유다 속에 있었습니다. У Иуды была сильная душа, которая верила в 그 себя. 가룟 유다 속에 참 마음 진실하지 않는 마음들이 있지만은 Да, хотя у него была такая душа, которая 그게 нечистая. 그렇게 중요한 것이라고 유다는 생각하지 않았습니다. Но Иуда не думал, что это серьезные вещи. 자기 마음을 단속하지 않은 그 마음을 따라갔는데 Он не контролировал свою душу и следовал за своей душой. 결과적으로 유다는 그것으로 말미암아 예수님을 팔게 되고 Из-за этого, в конце концов, он продал Иисуса. 예수님 팔고 난 뒤에 자기가 비참한 멸망을 당할 그 사실을 미리 몰랐습니다. Но он заранее не мог узнать о том, что после того, как он продаст Иисуса, 그래서 его ждет 하나님은 жалкая смерть. 우리에게 우리 마음을 단속하도록 하기 위하여 И Бог для того, чтобы мы контролировали свою душу, 우리 속에 때때로 악이 일어나는 걸 보여주고 있습니다. порой Бог нам показывает, что у нас появляется 근데 зло. 그걸 잘 단속하지 못하면 Но если мы плохо будем это 우리 контролировать, 마음 안에 악이 일어나 결국 우리를 끌고 가듯이 тогда, когда зло появляется у нас, он начинает вести нас. 유다의 마음이 그랬습니다. Так же было с душой Иуды. 유다는 자기 마음을 단속하지 않았습니다. Иуда, он не контролировал свою душу. 그냥 소홀하게 생각했습니다. Он просто несерьезно к этому 예수님 отнесся. 팔면 괜찮을 것 같아. О, вроде бы ничего страшного, если я продам 돈 좀 Иисуса. 벌면 안 돼? Разве нельзя заработать немного 아, денег? 우리 정말 돈 맛본 지 Я 오래됐는데. давно не трогал такие деньги. 아, 정말 이번에 돈 좀 벌면 좋겠어. Будет хорошо, если я в этот раз заработаю деньги. 그런 쪽으로만 달려갔지. Смотрите, он только в этой стороне 그 шел. 마음을 경계하거나 단속하지 않았다는 것입니다. Но он не контролировал, не держал свою душу. 중요한 것은 우리 그리스도인의 신앙을 하기 전에 먼저 처음에 자기 자신을 발견해야 하는 것입니다. Но христиане, прежде чем начать духовную жизнь, они должны точно обнаружить себя. 그래서 여러분 우리가 우리 자신을 발견해 보면은 И если мы обнаружим себя, 우리기 때문에 내가 나를 사랑하기 때문에 쉽게 용납해 줘서 그렇지. да, мы любим себя, поэтому мы легко допускаем многие вещи. 우리 속에는 정말 악하고 더러운 게 굉장히 많이 있습니다. Но на самом деле внутри нас очень много есть злого, 그럼 грязного. 가인이 그러진 않았습니까? Разве с Каином не то же самое 자기 속에 было? 아우 아벨을 죽일 만한 악한 마음이 있지만 У него была злая душа, которая может убить своего младшего брата Авеля. 그걸 단속하지 않았습니다. Но он не контролировал это. 설마 내가 화내는 거 당연하겠지만 Да, конечно, я могу разозлиться. 아우를 죽이기까지 하랴? Но неужели я убил своего родного 그렇진 брата? 않을 거야. Нет, такого не может быть. 뭘 단속해? Зачем контролировать 그런 душу? 마음을 먹었을 거야. Понимаете, наверное, у него была такая душа. 이스라엘 백성이 가나안에 점령에 들어갔을 때 Когда израильтяне вошли в Ханаан, 정말 그 참 아간이라는 사람이 있었습니다. был человек по имени Аган. 그는 시라산 아름다운 외투를 보면 굉장히 마음이 좋았습니다. Когда он увидел прекрасную внешнюю одежду, ему понравилась эта 분명히 одежда. 하나님께서 말씀하시기를 Бог точно им сказал, 이제 가나안 땅에 있는 모든 것을 취하거든 여호와께 드려라. что всю добычу, которую вы приобретете, принесите Богу. 만일에 바친 물건을 받지 않고 여호와께 드리지 아니하고 취하면 Если же вы оставите себе и не вернете Господу Богу, 그 사람 자신이 바친 바가 된다. тогда он будет отдан Господу Богу. 여호수아는 분명히 백성들에게 그 이야기를 일렀습니다. Иисус Навин точно сказал своему народу. 아간도 그 이야기를 들었습니다. И Аган об этом тоже слышал. 그래서 아간은 이제 그 이야기를 들었지만 Но когда он хотя это услышал, 이제 가나안 땅을 점령해 막 아름다운 물품들 마음이 막 들뜨기 시작했어요. когда он начал воевать с местным населением, и когда видел прекрасные вещи, его душа 저 поднималась. 바지 너무너무 멋있어. Вот такие брюки красивые. 저 구두 우리 아들 발에 딱 맞을 것 같아. Эти туфли, по-моему, подойдут для моего сына. 와, 이거 금덩어리 아니야? Это разве не кусок золота? 이런 금덩어리 지금 처음 봤네. Я впервые вижу такой кусок 너무 золота. 크네. Он такой большой. 이거 가지면 지금 우리 부자 될 것 같아. Если мы приобретем этот, это мы будем богатыми. 그런 유혹들이 들어왔습니다. Такие соблазны начали приходить к нему. 이제 아간은 자기가 그런 유혹을 받아가지고 계속 진행해 나간다면 И если Аган будет продолжать такие соблазны и будет идти 그걸 дальше, 취한다면 자기가 받침이 돼 멸망을 당하는 걸 몰랐습니다. и он не знал о том, что если он оставит себе, тогда он будет 그야 отдан 그 Богу. 정도 해서 괜찮을 줄 알았어요. Он думал, да ладно, ничего страшного не будет. 다시 말해 자기 마음을 단속하지 않았다는 것입니다. Другими словами, он не контролировал свою душу. 여러분 사울은 하나님 앞에 선택을 받은 왕이었습니다. Саул это был царь, которого избрал Бог. 그런데 그가 왜 저주받고 멸망을 당한지 아십니까? Но знаете, почему он был проклят и получил гибель? 하나님이 사울에게 아말렉을 진멸하라 그랬습니다. Бог сказал, уничтожь Амалик. 남녀와 유아와 소와 젖먹이와
Мужчину, женщину, пожилых и детей. 우양과 약대와 이 모든 걸 멸하라 그랬습니다. Маленький, большой скот, все уничтожь. 그래서 이제 사울은 아말렉을 점령했습니다. И Саул, он захватил Амалик. 승리를 거두었습니다. Он одержал победу. 모든 양을 죽이고 소떼를 죽이고 악대를 죽이고 모든 걸 죽여야 했습니다. Нужно было убить весь овец, весь скот, который находился. 근데 이제 정말 사울 왕은 막 죽였습니다. И Саул действительно, он всех 막 уничтожал. 죽이면서도 마음에 어떤 이 양은 너무 정말 참 기름지고 좋은 양이야. Но когда он уничтожал, он о чем думал? Это такая тушная овечка. 이거는 죽이긴 아까워. Как-то жалко убивать ее. 이건 죽이지 말 남겨놨으면 좋겠네. Было бы хорошо, если мы оставим ее. 남겨놨다 어디다 쓰면 좋을까? Если мы оставим, для чего мы 너무 используем? 기름 하나님께 제사 드리면 좋겠네. Оно же такое хорошее для приношения Господу Богу. 그 기름진 양이나 소를 사랑하는 마음에서 뭡니까? 사울의 말 그쪽으로 흘러갔습니다. Когда он видел тушные коровы или овечки, ему хотел оставить это, сохранить. 그 쓸모없는 건 사울이 다 멸했습니다. А все ненужное он уничтожил. 그 기름지고 좋은 양은 멸하지 않고 그냥 남겨두었습니다. Хороших тушных овец он оставил, не 그럼 어떻게 уничтожил. 됐습니까? Это что произошло? 그것 때문에 사울이 저주를 받고 버림을 입게 되는 원인이 됐습니다. Это стало причиной, по которой Господь Бог оставил Саула и проклял 여러분 его. 하나 알아야 하는 건 아간만 그런 게 아니고 Вы должны помнить, что не только Аган, 사울만 그런 게 아니고 не только Саул, 가룟 유다만 그런 게 не 아닙니다. только Юда Искариот так 우리 поступили. 마음에도 하나님하고 다른 많은 생각을 가지고 있는데 Также у нас есть много мыслей, которые отличаются от души Бога. 참 많은 사람들이 그걸 대수로 짧게 생각합니다. Но многие люди несерьезно к этому относятся. 사울이 그양 아말리 양때 다 죽여 조금 남았어요. Саул думал, да ничего, мы все уничтожим, немного осталось 아마 всего 사울은 лишь. 그렇게 그게 뭐 다 죽여 좀 나면 그게 뭐가 문제가 됩니까? Наверное, Саул думал, какая проблема, если мы не уничтожим все, 분명히 немного 사울은 оставим. 그렇게 말했을 거예요. Саул, наверное, точно так говорил. 아가는 뭐라 그랬겠어요? Ну а что говорил Аган? 나 소, 양 좋은 거 다 죽였어요. Коровы всех, рабов, людей, я всех убил. 내가 좀 추워서 뭐 외투 하나 내 걸친다고 그래 꼭 그 내가 죽어야 해요? Просто холодно, поэтому я оставил внешнюю одежду. Неужели за это мне надо умирать? 여러분 그렇게 말했을 것입니다. Наверное, он так говорил. 나 하늘 말씀 다 따랐어. Я ведь послушался Слова 모든 Бога. 걸 멸했어. Я все уничтожил. 그렇지만 내가 이거 하나 가졌다고 내가 멸망을 당해? Но неужели из-за того, что я одно оставил, я 그 погибну? 소홀한 것 때문에 Из-за такого маленького. 하나님 말씀을 거스리고 자기 생각을 따라가는 거죠. Он оставил Слово Господа Бога и следовал за своими мыслями. 여러분 우리도 우리 자신을 돌아보면 Знаете, когда мы смотрим на себя, 우리 자신 속에 너무 악하고 추한 게 많은데 у нас тоже много очень скверного и 근데 грязного. 우리 속에 내가 나를 용납하는 마음들이 있어서 Но я просто оставляю себя таким, как я 아 есть. 이거 좀 취한다고 어떻겠어? Ой, ничего страшного, если я это немного 이거 좀 내 оставлю. 마음에 둔다고 어떡하겠어? Что-то будет, если я это немного оставлю в душе. 그러면 안 되는 Но 거죠. на самом деле так нельзя. 아프리카에 가면 말라리아라고 하는 병이 있는데 Если поехать в Африку, есть болезнь малярия. 그럼 말라리아는 병은 아주 그 적은 모기 주둥이에 말라리아 병균이 묻어 있는 겁니다. А вирус малярии находится у комара немножко. 그 이제 말라리아 모기가 사람을 물게 될 때 И когда комар начинает кусать человека, 그 눈에 보이지 않는 아주 적은 말라리아 병균이 사람 몸 안에 들어가는 거죠. хотя не видно, но очень немного вируса попадает в организм человека. 실제로 모기에게 물리면 모기에게 피를 빨린 거 더 무서운 것은 모기 주둥이는 말라리아 균이 우리 몸 안에 들어온다는 겁니다. Страшнее, чем когда комар пьет кровь, это когда вирус малярии попадает в наш организм. 말라리아 균이 우리 몸 안에 들어온 아주 적은 양, 눈에 보이지 않을 정도로 적은 양입니다. Да, это настолько мало, что трудно даже увидеть глазами. 근데 그게 말라리아 균이 우리 안에 들어 가만히 있는 게 아닙니다. Но когда вирус попадает в организм, он не просто находится, 그런 기간을 지나면서 проходит- 번식하기 시작합니다. проходит определенное время и начинает размножаться. 너무 많은 말라리아 병균이 형성되는 И 거죠. множество вирусов начинает 그래서 그게 이제 появляться. 막 순식간에 그 아주 병균은 짧은 시간 안 수명이 짧으니까 갑자기 막 번식을 하는 거예요. Поскольку их жизнь очень коротка, поэтому они за короткое время очень сильно 처음에 размножаются. 우리 모기 주둥이에 입에 의해서 우리 몸에 도는 말라리아 아주 극소한 것이기 때문에 Да, этот вирус, который попал в организм, он настолько маленький 처음에 сначала. 얼마 동안 그 균이 우리 속에 들어와도 아무 느낌도 없고 고통스럽지도 않고 괴롭지도 않습니다. Поэтому даже если болезнь попадает в наш организм, мы не страдаем из-за этого, нам не больно из-за этого. 그래서 그 안에 계속 번식을 해서 수없이 이제 많은
하는 뭐 100배, 1000배로 막 금방 번식을 해버립니다. Но оно настолько быстро размножается, что становится в сотни раз, тысячи раз. 무서운 건 그 많이 번식된 그 세균들이, 병균들이 И что страшно, эти вирусы, которые размножились 우리 в организме, 몸을 공격하는 거예요. они начинают атаковать наш организм, 내 대포를 공격하고 нападают на мозг. 이래저래 공격해서 우리를 거의 사람을 죽게 만드는 거죠. И в конце концов они приводят к гибели 그래서 여러분 человека. 말라리아로 죽는 사람이 얼마나 많은지 모릅니다. Поэтому многие люди умирают из-за болезни 여러분 малярии. 가룟 유다 속에 자기도 내가 속에 작은 하나님과 다른 마음 이거 별거 아니라고 생각했습니다. Смотрите, то, что у Юда Искариота была маленькая душа, которая отличается от Иисуса, он думал, что это 그냥 그때가 несерьезно. 적을 때가 별거 아니지만 Когда она маленькая, да, не проблема. 그것이 내 마음 안에 가만히 있는 게 번식을 하기 시작합니다. Но эта мысль не просто находится в душе, она начинает размножаться. 변화되고 또 번식되고 번식되고 Меняется и размножается, меняется и размножается. 갑자기 이제 말할균이 막 가득 몸 안에 차게 되면 И когда вирус малярии полностью когда охватит тело, 그 균이 организм, 이제 우리 몸을 공격하면 и вирус, когда начинает нападать на нас, 정말 이 큰 사람 눈에 보이지 않는 그 병균 몇 마리가 들어와서 우리를 다 많게 하는 겁니다. понимаете, большой человек из-за маленьких вирусов, они умирают. 우리 아무리 성실하게 살았던 사람이지만 Даже если мы до сих пор честно жили, 막연히 악한 생각 하나가 마음 안에 들어와서 но если одна злая мысль, которая дает сатана, попадает в нашу душу, 내 안에 번식이 그 점점 퍼져나기 시작하면 если она начинает размножаться и распространяться по всему моему 감당하기 организму, 어려울 정도로 무서워지는 то 것입니다. будет настолько страшно, что трудно будет контролировать. 이제 가룟유다 마음에 예수를 파는 작은 생각 하나가 있었는데 Смотрите, у Юда Искариота появилась маленькая мысль продать Иисуса. 유다는 생각합니다. Юда думает, 뭐 이런 생각 좀 한다고 문제가 되겠어? ой, ничего страшного, если я подумаю так, что 생각은 проблема. 좋지 않네. Да, мысль это 내 이 생각 неплохая. 따르면 안 되겠어. Мне нельзя следовать за этой мыслью. 유다가 이제 그렇게 생각을 합니다. Да, Юда, наверное, так думал. 좀 어려워질는지 몰라. Может быть, будет тяжело из-за 그러나 этого. 여러분 그것 때문에 자기 예수님만 팔고 멸망을 당하게 될 줄은 꿈에도 몰랐던 거죠. Но он даже не мог представить о том, что из-за того, что он продаст Иисуса, он погибнет. 여러분 우리도 그렇습니다. То же самое и у нас. 내가 성실하게 살지 못했지만 Да я нечестно, может, немного жил. 그러나 내 양심에 거리시키는 일은 안 했어. Но я ничего не делал, что перечит моей 난 정말 совести. 충성되게 주님을 섬겼어. Я верно служил Господу Богу. 내가 이 정도 마음을 가지고 그게 무슨 문제가 돼? Неужели такая душа будет какой-то иметь 사람 проблему? 온전한 사람이 어디 있어? Разве есть совершенные люди? 아무도 없잖아. Нет же ни одного совершенного 이런 마음 좀 человека. 가는 거 당연해. Потому что у меня есть такая душа, нормально. 그럴 수 있어. Такое может 그게 быть. 뭐가 문제가 돼? Разве в чем-то тут может быть проблема? 그런 마음을 사람들은 많이 갖는다는 거죠. Человек очень много имеет такую душу. 그것이 어느 날 소가 받는 버릇이 있는 소가 어느 날 사람을 또 받아 죽이면 이제 자기도 죽어야 하는 건데. Но как корова, которая имеет привычку бодать, если убьет человек, должен умереть. 그 이야기야. 자기 생명이 왔다 갔다 하는 거 중대한 이야기입니다. Понимаете, от этого зависит жизнь также и 근데 хозяина. 사람들은 그걸 잘 모릅니다. Но люди этого плохо 그래서 знают. 그걸 소홀히 여깁니다. И поэтому несерьезно к этому 별거 아니라고 относятся. 생각하죠. Они думают, ничего страшного не 그리고 우리 будет. 마음 안에 번식하기 시작해서 И эта мысль начинает размножаться в нашей 어느 душе. 날 우리 영혼을 멸하는 그런 일들이 일어날 때 И однажды, когда он уничтожает нашу душу, 우리 비참하게 저주를 받을 수밖에 없는 그런 위치에 도달하게 되는 겁니다. мы становимся на таком месте, в котором должны получить проклятие. 그러면 우리 마음 속에 예수님과 다른 마음을 조금이나 용납하지 맙시다. Поэтому давайте не будем хотя бы маленькую мысль, которая отличается от Иисуса, 내 принимать. 속에 왜 이런 악한 마음이 있지? Да, почему же у меня есть такая злая 내 이 душа? 마음을 가지고 있다 멸망을 당하겠네. С такой души я погибну. 나도 저주를 당할 거야. Я тоже получу 이 проклятие. 마음을 내가 버려야 돼. Эту душу я должен 이 마음을 выбросить. 내서 쫓아내야 돼. Я должен прогнать эту душу. 결국 이런 마음이 나를 많게 해. Потому что такая душа приведет меня к гибели. 그렇게 우리가 눈을 떠야 한다는 것입니다. Таким образом мы должны открыть наши глаза. 지금은 별거 아니지만 Может, в данный момент, да, 내 마음 несерьезная. 안에서 번식돼 크게 되면은 Но когда она разносится в нашей душе и станет большой, 나도 이길 수 없는 그런 위치에 도달하게 된다는 것입니다. то я стану на таком месте, в котором не смогу преодолеть эту 그러면 그 мысль. 생각 때문에 내가 끌려서 저주를 받게 되고 멸망을 받게 될 일들이 얼마나 많은지 모릅니다. И из-за этой мысли я могу получить большое проклятие и погибнуть в конце концов. 여러분, 처음부터 술주정뱅이는 아무도 없었습니다. Знаете, на самом деле не был человек, который рожден 처음부터 алкоголиком. 여러분 도박꾼도 없고요. Нет рожденного азартным 처음부터 игроком. 마약 중독자도 없습니다. Нет рожденного наркомана. 근데 그걸 우리 마음에 용납하다 보면 어느 날 술
술주정뱅이가 되는 겁니다. Но когда в душе мы допускаем эти вещи, мы становимся 그래도 алкоголиками. 용납하다 보면 오늘 마약 중독자가 Когда мы 되고 допускаем себе, тогда мы становимся наркоманами. 용납하다 보면 정말 도박꾼이 되고 Когда мы допускаем, мы становимся игроками. 그렇게 살다 우리가 정말 비참한 인생으로 전락하게 되어진다는 И 것입니다. в конце концов наша жизнь заканчивается жалкой 그래서 우리 смертью. 마음에 이런저런 생각이 일어날 때 Знаете, когда у нас появляются разные мысли, 우리는 그걸 마음에서 제거해야 합니다. мы должны их отстранять от нашей 그걸 души. 마음에 두면 우리는 아무것도 할 수가 없습니다. Потому что мы, если их оставим, тогда мы ничего не 그래서 сможем 우리는 그 делать. 모든 마음을 버려두고 Мы должны все наши мысли выбросить из 이제 души. 예수님의 마음과 다른 걸 마음에 계속 싸워서 내 마음 안에 그런 있지 못하도록 하고 И словом Иисуса надо бороться с этим, чтобы эти вещи не могли находиться в нашей 싸우다 душе. 내가 그걸 이길 수 없다고 느껴질 때 А когда я чувствую, что я не могу преодолеть эти мои 주님 мысли, 나를 불쌍히 여겨 주십시오. Господь, пожалуйста, Ты жалься надо 내 속에 мной. 사망을 당할 만 이런 무서운 마음이 내 속에 자리를 잡았습니다. Такие страшные мысли укрепились в моей душе. 이건 독사보다 무섭고 말라리아 병균보다 무서운 것인데 Да, это намного страшнее, чем малярия или 난 ядовитый 그걸 어떻게 змей. 쫓아낼 수가 없습니다. Я их не могу прогнать. 그런 마음을 가지면서 Когда у вас будет такая душа, 우리가 거기서 벗어나야 하는 것입니다. и мы должны освободиться от этого. 그래야 우리가 정말 하나님의 마음에 모실 수가 있고 Только тогда мы сможем приобрести в нашей душе 하나님의 Бога. 성령이 우리 마음 안에 일할 수가 있습니다. И Дух Божий тогда сможет у нас действовать. 사랑하는 여러분, 우리 마음 안에 그런 악하고 추한 생각들을 숨겨두고 Дорогие телезрители, не надо прятать ваши скверные 그냥 мысли в 그런 마음을 душе. 한쪽에 두고 살다 보면 Потому что если вы будете с ними просто жить, 우리가 멸망을 받을 수밖에 없고 저주를 받을 수밖에 в 없습니다. конце концов мы погибнем и получим проклятие. 그래서 우리 마음속에 그런 내가 하나하나 내쫓고 Один за другим эти мысли мы должны прогонять. 주님 저는 정말 이걸 내쫓을 수가 없습니다. Господи, я не могу прогнать эти мысли. 저를 불쌍히 여겨 주십시오. Пожалуйста, жалься надо 내 이 мной. 마음 때문에 내가 저주를 받겠습니다. Из-за этой души я погибну. 나에게 긍휼을 베풀어 주십시오. Господь Бог, пожалуйста, помилуй меня. 그런 마음을 가지고 달려나가야 С 합니다. такой душой вы должны идти вперед. 그러면 여러분 하나님 앞에 정말 내가 감당할 수 없는 힘을 얻어서 Тогда вы приобретете силу, которую вы не сможете 내 자신을 удержать. 물리치고 예수의 마음을 내 마음에 모셔 드릴 수가 있습니다. И вы сможете прогнать свои мысли и принять Иисуса в вашу 그래서 душу. 예수님이 내 마음에 자리를 잡으면 И если Иисус укрепится в моей душе, 예수님께 오는 평안과 기쁨이 나를 이끌어가면서 покой и радость, которая идет от Иисуса, начинает 너무 вести меня. 영광스럽고 복되게 우리를 이끌어 가실 줄을 믿는 И 것입니다. я верю, что славной и благословенной жизнью Бог будет вести нас. 여러분들 정말 우리 속에는 살아계신 주님이 일을 하십니다. У нас живой Господь Бог начинает действовать. 근데 내가 죄를 사랑하고 그 어두운 마음을 마음에 용납하면서 주님을 믿기는 불가능한 겁니다. Но если я допускаю свои злые мысли и верить в Бога, это невозможно. 여러분 그런 마음이 있으면 여러분 그걸 내쫓을 마음들한테 주님을 의지하고 기도하면서 그걸 내쫓을 때 Так когда вы, уповая на Господа Бога, прогоняете эти мысли, 우리 마음 안에 주님을 믿는 마음이 커지고 тогда вера в Бога у нас растет. 하나님의 역사가 능력으로 더해지는 걸 경험할 수가 있을 겁니다. И мы сможем испытать, как деяние Господа Бога дает силу свою. 감사합니다. Спасибо. 다음 시간에 До 뵙겠습니다. новых встреч. 안녕히 계십시오. До свидания.